Варикозне захворювання Вен це не тільки косметична проблема, а захворювання, яке загрожує і здоров'ю, і життю людини. Сьогодні гість нашої програми завідувач відділення серцево-судинної хірургії Херсонської обласної клінічної лікарні, кандидат медичних наук Юрій Спірін. Юрію Сергійовичу, я вітаю вас на нашій Добре програмі. Я думаю, что логично начать с того, насколько распространена эта хвороба и какая главная причина развития її? Парикозная болезнь, наверное, одна из самых распространенных болезней вообще на Земле. Просто она зачастую не приводит к таким трагическим последствиям, говорят, не очень мало. Конечно, точных цифр не знает никто, но если вот примерно представить себе, то каждая вторая женщина обязательно имеет ту или иную форму варикозной болезни. Пусть она не такая выраженная, но все равно она есть. Среди мужского населения это примерно каждый третий мужчина тоже имеет ту или иную форму варикозной болезни. Почему она развивается? Ну, теорий много, но ну, прежде всего это наша плата за прямохождение. Вот у животных такого понятия нету, Хотя у них тоже много болезней, да? но вот с венами у них всегда все нормально, за счет того, что у них нет прямохождения. Человек ходит на двух ногах, поэтому огромное количество крови должно вернуться в сердце, ну, подняться практически на уровень да, груди и со временем вот эта помпа она начинает изнашиваться. А кровь все равно надо поднимать вверх. И поэтому вот происходит такое расширение. Это из, то, что касается и мужчин и женщин. У женщин есть еще дополнительные моменты: это расплата за рождение детей. То есть сама беременность, непосредственно роды. И вот первый год после родов, когда женщина все время на ногах, она все время стоит. Цена вот, ва да. а цены да. проходит да. Идет огромная нагрузка на вены, на клапаны они разрушаются и происходит развитие варикозной болезни. Вот у женщин 99% это роды. Ну и плюс еще есть тенденция вот наследственная предрасположенности. То есть, как правило, либо у бабушки, либо у дедушки, либо у родителей все-таки были варикозные вены. Чем небезпечна варикозная хвороба, если ее не лікувати, Чи можливий розвиток ускладнений, которые загрожают и здоровью, и жизнью человека? сама по себе расширенная вена, она не опасна ничем. То есть человек с ней может прожить и сто лет, да, и ничего не будет. Но существует такая тройка осложнений, которая действительно может привести даже к гибели пациента. Это что? Самое страшное, то, что у всех на слуху, это тромбы. То есть кровь медленно течет, она застаивается, постепенно в ней формируются такие сгустки крови которые при неблагоприятном течении могут попасть в сердце или в легкие. И произойдет так называемая тромбоэмболия легочной артерии, которая ну, в самых таких уже страшных случаях приводит к мгновенной смерти. Второе осложнение, это менее распространенное, это когда эта вена повреждается и начинается кровотечение. Как правило, оно, конечно, не смертельное. Такие пациенты успевают доехать до больницы, и их приходится срочно оперировать в таких, для того, чтобы остановить кровотечение, спасти просто жизнь больному. И третье осложнение, оно не связано с таким смертельным риском, но она очень сильно калечит и инвалидизирует пациентов, это трофические язвы. Очень много таких раньше особенно было, вот, когда мы только начинали работать, да, очень много было запущенных форм варикозной болезни, приходили люди с громадными язвами, ну, я помню язву 30 сантиметров в диаметре, то есть вся голень, практически вся голень, это сплошная рана, из-за того, что человек вовремя не сделал, ну, в общем-то, несложную операцию. И вот эти язвы уже причиняют боли, неудобства, дискомфорт и требуют длительного вот, такого лечения, но тем не менее поддаются терапии. А как визначити диагноз и как понять людині, что у нее варикозное заболевание вен, и ей нужно обратиться до специалисту? И, до речі, до какого специалиста треба звертатися в таких случаях? Ну, поставить диагноз варикозной болезни несложно. Это ну, появление обычных вен на коже. Это ну, каждый себе может вечером посмотреть и увидеть. Либо они там есть, либо их там нету. В норме в норме, мы под кожей вен не должны видеть, на ногах, я говорю за ноги, на руках это допустимо. Если эти вены, ну они могут быть вот такие прямые ну, 2-3 миллиметра диаметром без извилистых каких-то таких моментов, как правило это просто близко расположенные вены под кожей, они не несут в себе опасность. Варикозная вена она вот как мизинец толщиной, она извитая, и в общем-то этот диагноз ну, поставить просто. Определить осложнение здесь уже нужен какой-то опыт. Ну, кровотечение тут понятно, да, все это знают, что это такое, что такое язва тоже. Ее видно, ну, здесь нет проблемы. Проблема в тромбах. И проблема, она заключается в том, что вот когда тромб крупный, он, ну, видно по вене, вот начинается боль, начинается отек конечности. То есть пациенты беспокоятся. Он причиняет неудобства, и человек все равно придет к врачу. Может, он не настроен на операцию, но он понимает, что что-то не так. А вот когда тромб небольшой, вот самые опасные тромбы, они не видны. И вот даже опытный сосудистый хирург не может иногда определить, есть тромб в вене или нет. Тогда мы пользуемся уже УЗИ-диагностикой. Вот такие вены их поставить диагноз очень проблематично. И вот эти, к сожалению, они же и самые опасные. То есть, когда там есть отекшая нога, там воспаление, температура высокая, ну, скорее всего, что там не будет вот этой миграции тромбов. Ну, хотя тоже может быть. А вот эти немые тромбы, да. Кому? Самые опасные. Самые опасные, да. И в этом вот трагедия, когда вдруг все нормально, человек живет-живет, и вдруг он взял и умер, даже ночью. Вот это вот зачастую вот эти тромбы. Кому идти? Значит, тут трудно однозначно ответить на этот вопрос, потому что занимаются варикозными венами очень много специалистов, но в основном это хирурги. Не обязательно сосудистые хирурги, это общие хирурги делают и операции, и УЗИ-диагностику. Вот у нас особенно приятно это говорить, что в районных центрах делают достаточно хорошо. В некоторых эти и операции, лечения, не обязательно, что это операция только. Но в основном они такие пациенты должны обращаться к участковому терапевту. Это проще всего сделать. Любой участковый терапевт тут же выставит этот диагноз и уже направит к сосудистому хирургу. Некоторые формы варикозной болезни занимаются вот, косметологические кабинеты тоже в том числе и частные, и, в общем-то, плохого там ничего нет. Начальная если... какая-то стадия, да? Да, да если еще? это начальная стадия, если это какие-то маленькие венки, ну почему нет, для этого не обязательно ложиться в стационар, можно все это сделать. Вот на сегодня, какие существуют варианты лечения варикозной хворобы, и чи завжди нужны оперативные втручения, чи существует на сегодня и консервативная терапия? Да, на сегодня не всегда это хирургия. Ну Так вот по опыту операции нужны, наверное, ну, каждому пятому пациенту только. Подавляющее большинство подлежат вот, так называемой склеротерапии. То есть что это такое? Это уколы. То есть пациенту не надо никуда ложиться. Он приходит, вот те же косметические кабинеты у нас это делается. Делаются уколы в вены, и они превращаются в рубец. То есть вена склерозируется уходит, и да? уходит полностью. Угу. В чем минус? Минус в том, что могут появиться новые вены. То есть вен действительно угу. очень много, мы убираем только больную. Это вот как наши доктора любят приводить пример, зубов же много. Вот один угу. болит, мы его вылечили. То же самое с венами. Но нельзя все их убрать. Поэтому, конечно, могут быть какие-то рецидивы так называемые. Вторая методика – это таблетки те же, которые ну, в большинстве случаев, они останавливают процесс. Но остановить процесс, затормозить, особенно вот у беременных женщин, нельзя же беременных оперировать, иногда приходится это делать, но в большинстве случаев это таблетки. Ну и самый такой вот радикальный метод уже, особенно если мы говорим об осложнениях, вот о которых я говорил, это хирургия. Здесь уже нужно делать полноценную операцию, удалять эту вену чистить эти язвы, удалять эти тромбы и вот так вот это делать. Какие виды операций существуют на сегодня для лечения этой недуги? Возможно, появились новые методики. И вот за последний час, какие втілено, в частности, в вашем отделении? Мир все время идет вперед. Если раньше это была... Ну, классическая такая хирургия с разрезами, с э, наркозом, мы удаляли полностью эту вену. Ну, достаточно травматичная операция, хотя, тем не менее, все равно пациенты очень быстро восстанавливались. Но э, тенденция хирургии идет к тому, чтобы минимально э, вмешаться в организм и максимально быстро вернуть человека в строй. Вот то же самое произошло э, с хирургией варикозной болезни, это внедрение лазерных технологий. То есть в чем смысл? Вена никуда не убирается, а мы при помощи катетера толщиной 2-3 угу. мм вызываем склероз вот этой вены. То есть она превращается в тот же рубец. По сути мы ее выжигаем лазером. В чем плюс? Плюс в том, что пациент на следующий день уходит домой. А какие переваги лазерных технологий и чьи противопоказания? Преимущества какие? Значит, меньше болит. Как я уже сказал, на следующий день мы пускаем пациента домой. Меньше частота развития вот синяков да, каких-то инфильтратов, то есть она такая и лучший косметический эффект. Если нам на операцию надо в среднем 5-6 разрезов сделать на коже, то здесь всего 2 разреза делается и по сути это косметическая такая вот методика на сегодня есть уже методы вот мы должны поехать через неделю учиться вообще без разреза все делается то есть если нам Л надо лазером да? да если нам сейчас надо два маленьких разреза то есть методики когда под узи контролем в операционной вена просто пунктируется, ну укол угу, делается угу. и полностью выжигается. Ну тогда вечером пациент уходит домой. Но для этого надо определенный опыт, УЗИ аппарат больница закупила, ну не только для нашего отделения, угу. много назначений у него, но его можно использовать в операционной. И вот мы планируем в этом году все-таки внедрить и такую технологию для того, угу. чтобы уже ну, совсем по-современному подходить к этой проблеме. Юрий Сергеевич, Вы сказали, что вот Вы собираетесь ехать навчаться, и навчаться, а где эти курсы Вы проходите, где они где Вы практику эту... по набываете? По-разному, по-разному. В основном, конечно, это за границей, да, и в основном в Европу ездим, там что-то смотрим. Ну, вот те же лазерные технологии, мы учились в Черкасах. Вот, ездили нас, приглашали коллеги, которые давно это делают, и э, там это делаем. Вот этим операциям без УЗИ контроля планируем поехать в Винницу, где тоже уже несколько лет это делается. Ну вот к нам как-то, э, ну это не было приоритетным направлением в нашем угу. в развитии, да, вы знаете, что мы активно развиваем кардиохирургию, и варикозная болезнь как-то вот она застыла на месте. Но вот за этот год мы все-таки решили уделить этому больше внимания. Поэтому не надо далеко ездить, все можно на Украине научиться и спокойно сделать. Угу. А вот э, до нас приезжают, с э, каких пытаний, чтобы принимать досвид? Недавно приезжали из Николаевской области, из Одесской. Это наши друзья, тоже хирурги, которые э, пытаются в районах э, освоить, ну, в основном это варикозная болезнь, та же венектомия, ну, лазеров в районах еще нету, хотя вот в Николаевской, по-моему, есть области лазер уже. И вот коллеги приезжают поучиться, посмотреть вот этим операциям. То есть то, что можно поделиться опытом, и то, что можно делать не только на базе сосудистой хирургии. И вот варикозная болезнь, по сути, это единственное заболевание, которое мы можем в какой-то степени вот отдать общим хирургам, и они спокойно это делают. Угу. Повертаємося знову до е, теми нашої розмови, до варикозної хвороби. І ось операція пройшла. Як пацієнт має поводитися? Він має йти на повторну консультацію, робити уЗі дослідження. Чи він зразу видужує? Якщо ми говоримо про неослужньої формі варикозної хвороби, то в принципі пацієнт виздоравлює. обычная варикозная болезнь пациент выздоровел в чем здесь подвох в том что много вен и через 2 3 года могут появиться новые вены угу. и только в этом случае если пациент видит что что-то появилось опять он должен ну, разумно прийти чтобы мы посмотрели может можно где-то доколоть где-то там таблетками все это пролечить Если же речь идет о тромбах или же речь идет о трофических вот этих язвах или о кровотечениях то здесь часто нужно, Повторные осмотры. Угу. Вот тоже кровотечение. Мы кровь остановили, вена-то осталась, и надо решать вопрос: там иногда через месяц, через два, что с ней делать? Удалять, не удалять. Если удалять, то как? Здесь нужен повторный осмотр. Та же трофическая язва, но обычно они тоже заживают 2-3 месяца, у кого-то полгода. И они требуют повторных осмотров, иногда и повторной госпитализации. То есть вот почему ну, важно вовремя все это сделать. И особенно, вот особенная проблема ⁇ это тромбы. Здесь до года пациент нуждается в нашем наблюдении, в повторных УЗИ, контроле, чтобы смотреть, нет ли что-то нового, там, или как происходит восстановление тромбированных вен. То есть надо, чтобы пациенты вот внимательно слушали то, что мы рекомендуем. Если мы говорим, что вы здоровы, можете смело возвращаться к обычной жизни, все они забывают о том, что они были в хирургии. Если же мы говорим, что надо вот каждые там три месяца к нам приходить, то лучше это делать.